Слышите звук? Это не просто свист. Это может быть признаком бронхообструкции. Бронхообструкция – это сужение просвета бронхов из-за спазма, отека и воспаления стенки. Свистящее дыхание – самый характерный признак бронхообструкции. Похоже, будто целый оркестр играет внутри груди. Может беспокоить приступообразный кашель, дискомфорт в груди, затруднение дыхания. При тяжелой бронхообструкции может развиваться приступ удушья. Часто такое состояние возникает на фоне ОРВИ, особенно у детей, и может значительно нарушать привычную активность. При появлении похожих симптомов обратитесь к врачу.